20 августа специалисты Брянковского и Стахановского участков Алчевского управления ГУП ЛНР «Луганск-Вода» приступили к ремонту поврежденного участка водовода диаметром 400 мм между насосной станцией третьего подъема города Стаханова и насосной станцией, расположенной в поселке Криворожье города Брянка. В результате гидроудара здесь образовался порыв. Без воды остались жилмассивы Брянки, которые питаются от Криворожской насосной. В этот день водники произвели замену 25 метров пластиковой трубы диаметром 400 мм. 21 августа приступили к замене еще одного участка протяженностью 80 метров. По окончанию ремонтных работ подача воды в жилмассивы Брянки возобновится в привычном режиме. Алексей Винник, Серафим Алазад, телеканал Аскет.